Здравствуйте, друзья. Я заболела, причем очень сильно заболела. У меня и грипп, и насморк, и кашель, и температура. Ну, конечно, на улице, на сквозняке, на морозе, на холоде и в дождь. В машине тепло, выезжаю, например, еду, да, а выхожу на улицу, там потею. В общем, меня захватило так, что я уже 3-й день болею. Ну, что мне сказать по поводу... Вот комментарии там писали. Я так бегло прочитала. Ну, начну с того, что... Вот по Рыжуле, да, я имею в виду. Начну с того, значит, еще раз повторяю. Уже 1001 раз повторяла. И повторю, и снова скажу. И тот, кто не услышал, пожалуйста, вот передавайте им эту ссылку, чтобы они все это просмотрели, прослушали. Значит, я пробегусь по тем вот часто встречающимся вопросам, часто встречающимся комментариям, да. Филимон здесь сидит. Филюш, здесь рядышком со мной. Мой верный оруженосец. Вот. Обрабатываю ранки, погрызанные ранки рыжули. Это не йод, это бетадин. Это производная йода на водной основе. Она не жжет, не сушит. Она просто дезинфицирует. У нее просто цвет йода. Но это не тот йод, о котором мы все знаем. Так, далее. Там мне говорили, дать ей игрушку, чтобы она там поигралась. Она не играется с игрушкой. У меня много игрушек, я ей давала. Она с ними не играется. Так. Ну, дальше еще что. Там пишут, что биохимический анализ. Но я же уже говорила, я писала, я рассказывала, давала видео, что уже делали биохимический анализ крови. Ну, сколько можно делать этот анализ? Во-первых, он не дешевый. Я его не могу по несколько раз делать. Вот кто говорит, да, ну, пришлите деньги, сделаю еще раз. Давайте еще 10 грамм крови у нее вытащим оттуда. Так, еще там какие были вопросы и утверждения. Что ей надо больше двигаться. Нет, не надо. При тазобедренном переломе как можно меньше движения. Она не должна ходить. Она должна сидеть в какой-то маленькой, узкой, еще даже уже можно было, меньше, чтобы это все быстрее срослось. Поэтому я ее посадила. Вот, но это все для тех людей, которые не разбираются. Ни в ветеринарии, ни в медицине. Потому что у человека, что у животного одно и то же. Ну где вы видели, когда у человека перелом тазобедренного сустава, и где вы видели рекомендации врача побольше ходить, побольше бегать? Где вы такое видели? Где вы такое встречали? Так, дальше еще что там было. Дай бог памяти. Это по поводу демодекозных клещей. По поводу блох и наружных клещей. Нет у нее ни блох, ни клещей. Я уже говорила, я уже показывала, что я ее несколько раз купала. Причем купала
шампунем от блох. Помимо этого, я ее, как только нашла, тут же обработали от блох, тут же проглистогонили, тут же, в этот же день. Смотрите видео, там все есть. Не пишите ерунду. Так, по поводу доматокозных клещей. Почему она чешет, почему она грызет? Это не доматокозные клещи. Во-первых, от доматокозного клеща нету зуда. Зуд появляется от саркоптоза. Но у нее нет саркоптоза. Потому что за тот месяц, что она живет у меня, появилась бы, когда клещи сидят в теле и начинают активную свою деятельность, то на теле у животного появляются ходы этих клещей. Понимаете? Ходы. И их видно на теле. Такие вот штучки кровяные, такие их видно. То же самое, когда человек болеет чесоткой. Клещ вышел, прошел там 2-3 миллиметра и зашел. У человека тоже там на теле появляются вот эти вот ранки, близко расположенные. То есть это когда клещ выходит и клещ когда заходит. Он образует такие ранки, типа болячек. У кого как, у кого мелкие, у кого кто расчесывает их. Вот нет уже у нее ничего. Даже если она бы не расчесывала, да, вот сидя в колпаке, то все равно эти раны были бы, независимо от того, чешется она их или нет. Сколько вот раз прошу, да, большая просьба к вам. Кто не соображает, кто не понимает, кто не разбирается. Не пишите до глупости. Пожалуйста, не пишите глупости. Вы можете просто задать вопросом, но не утверждать, вот у нее там-то доматокозный клещ, а у нее там-то это. Я 5 лет занимаюсь непосредственно только с собаками. 5 лет. Я не считаю те года, когда я просто там кормила, лечила. Уже сколько лет я конкретно с собаками занимаюсь. Правда, такой случай первый раз, когда собака грызет свои лапы, но все, что касается доматокозников, саркоптозников, я успешно лечу эти болезни. Я знаю их симптомы. Я знаю, с чего начинается. Я знаю, как очаг там должен быть, выпадать шерсть должна быть. Вот это вот симптомы называется. Их нет. Правильно, там я списывалась с врачами, и они меня спрашивали. Конечно, они, если не знают, я это объясняла. Вы-то знаете, вы-то видите, вы-то смотрите. И еще. Там мне куча написали комментарии, что а вы позвонили тому-то, а вы позвонили этому, а вы договорились с этим, а вы... Нет, я никому не звонила, я ни с кем не договаривалась. Я вас попросила об этом сделать. Я вас попросила найти специалистов, я вас попросила найти врачей, списаться с ними, созвониться с ними, а вы опять на меня скидываете. Нет, я никому не писала, не звонила, ничего. У меня и времени нет, у меня и здоровья нет, я заболела, мне не до этого было. Я вас прошу мне помочь, а вы мне говорите, вы пишите, вы звоните, вы говорите. Вот вы пишите, звоните, говорите, договаривайтесь, и уже мне потом пишите конечный результат. Что вы сделали для помощи Рыжуле? И я буду вам за это безмерно благодарна. А те, кто пишет, что отдали бы ты кому-то, они бы вылечили бы, там это 5-10. Так давайте, пришлите денег, я оформлю документы и отправлю ее к вам. Кто у вас там есть, кто может ее вылечить? Пожалуйста, возьмите. Я же не против. Освободите меня от лишней обузы. Я с ней мучаюсь просто. Я ночами не сплю, она как ребенок. Вот сейчас вот перед видео, да, она покакала. Я ей помыла, почистила. Только положила на чистое одеяльце, она опять покакала. И вылезает, не хочет сидеть в какашках. Я опять ее вытащила, опять там все это почистила, снова новые положила. Вот эти два одеяльца я положила на стирку. Стираю вручную.
в машинке я, в домашней машинке не стираю. Стираю вручную. У меня вот когда кашля, прям в голову отдает. Я себя не лечу. Все равно знаю, бесполезно лечить. Все равно 7 дней буду болеть. Глаза вот закрываются, еле-еле смотрю. У меня уже, по-моему, там и температура, и давление, все вместе. Поэтому решила небольшое видео сделать. Потому что я там некоторые комментарии даже не читала, так вот пробежалась глазами, да, и я увидела, что, пишут там, ладно, пишет и пишет. Даже там отвечать не стала, потому что это там почти что через раз, через два комментария, там я не могу одно и то же писать. Я вот решила одно видео сделать, все равно вы смотрите. Я думаю, что каждый себя там узнает, и каждый свой вопрос узнает, который писал. Всех благодарю, всем спасибо за участие, за любые комментарии. Спасибо вам большое. Все, кто хочет помочь, реквизиты под видео, в описании. Вот. У кого есть какие вопросы, тоже задавайте. В комментариях я практически могу не увидеть. Пишите на WhatsApp, там что есть, пишите. Всех благодарю за помощь, которую оказывают, материальную. Спасибо вам большое, друзья. Вы не оставляете нас. Нет, я расхворалась просто. У нас, знаете, еще погода какая. То хорошая, то плохая. То или вот утром выйдешь, вроде нормальная, да, вот оденешь, легко оденусь. Там рубашку и сверху куртку. А пока же я мотаюсь по городу, да, пока туда, пока в идею, пока еще куда-то там, живот. К вечеру уже холодно. И уже не знаешь, как одеваться. Глаза вот давит сюда, да. Ладненько, много не буду говорить. Уже сил нет. Вот сейчас покормила ее, дала ей, сварила гречку, она покушала. Некоторые склоняются к тому, что у нее аллергия. Не, у нее не аллергия, но я даю антигистамин. Все время я забывала, кетотифен, по-моему. Его даю и гречку. Смотрит как. Вот, кажется, по мозгам бьет. Все, ладно, не хочу на камеру, там уже. Еще камеру заражу вас. Пройдет через камеру, тоже заразитесь. Уже гоняю Филю от себя, он все равно идет. Давай, иди. Он прям идет ко мне и хочет на себя болезнь забрать. Я ему не разрешаю. Выгоняю его, чтобы он подальше был. Уже так открываю окна, проветриваю, чтобы вирус здесь не летал дома. Все, ладненько, я сейчас сватов включила. Хочу их посмотреть, полежать. У нас уже 12 часов. Рыжульку покормила. Колпак с нее сняла. Сейчас я обратно одену колпак и спать. Все. Всем пока. Надеюсь, я всем объяснила доступно, понятно. Больше к этой теме возвращаться не будем. И не будем одно и то же толочь воду в ступке. Пишите что-нибудь другое. Пишите. Вообще пишите, да. Что хотите, пишите. Чем больше будете писать, тем лучше. Ладно, давайте, друзья, я спать буду. Такое состояние, да, вообще. Еле-еле поехала, еле-еле покормила. Ой, это ужас просто. Все, ладненько, всем пока. Всех целую и обнимаю. Надеюсь, в следующий раз в эфир выйду уже здоровенькая. Все, пока-пока. Видите, как она уже стала хвостиком своим мотать? А, Моталкина. Моталкина-каталкина. О, чего такой? Тебе погавкать захотелось в 12 часов ночи, да? Филимон там ходит. Не, оставь в покое Филимончика. Вот.
вываливается из этого ящика, хочет прогуляться. Сейчас одену ей колпак. Вот она вот, не знаю, чешет это так, наверное, чешется у нее что-то, не знаю. Но она абсолютно чистая. У нее нет никаких блошек, тем более никаких клещей нету. Она чистенькая, купанная. Товарищ, товарищ. Филимон. Филимон. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Филя. Филимон не дает покоя. Все, сейчас одену колпак и баиньки. И баиньки.